Всем привет, это Алтай Суперфуд. Спасибо, что выбрали наш продукт. Сегодня мы вам расскажем про исландский мох. Исландский мох – это знаменитое лекарственное растение. Он известен также под названием цитрария исландская. Его экстракт входит в состав некоторых лекарственных средств, например, сиропа от кашля. Он оказывает следующие положительные воздействия: обезболивающее, антибактериальное, отхаркивающее, ранозаживляющее. Также укрепляет иммунитет и замедляет процессы старения. Показания к применению: от кашля, от аллергии, для похудения, для щитовидной железы, при онкологических заболеваниях, для очищения сосудов и многое другое. Из цитрарий можно приготовить отвар, настой и чаи. Исландский мох безопасен при приеме в надлежащих дозах, но при применении лучше проконсультироваться с врачом. Для конкретного заболевания и возраста своя инструкция по применению. Наш исландский мох отличается высоким качеством, и самое главное, он собран на Алтае. Данный исландский мох у нас идет россыпью в фасовке 25 грамм. Также есть фасовка в пирамидках. В каждой упаковке вы найдете инструкцию по применению. Также у нас есть и другие суперфуды, которые вы можете найти в карточке нашего магазина. Оставайтесь с нами, и мы будем радовать вас новыми товарами чаще.